сердечко, да, чуть поменьше, чем вот, что видит кота, но тем не менее, с такой же крепкий, мощный костяк, широкая спина, широкая грудная клетка, мощные конечности средней длины в отличной пропорции тела, вот с отличной пропорцией. Тело, плавные контуры головы, достаточно широкая полосочка, отлично поставлена на голове и великолепное качество шерсти. Шерсть у сибиряка должна быть тройной текстурой. Такой шерсти, в общем-то, никакой другой породы нет. Мы видим здесь основную волосы, мы видим здесь подшерсток, мы видим еще покровный волос, который обладает водоотталкивающим шерстью сибиряка, на самом деле очень жидкий. Великолепная красавица, великолепная красавица.